Всем привет! Мы на канале Чайники в деревне. Дальнейшие планы какие? Займемся кирпичами. И так будет с каждым. Буду сейчас разводить раствор. Не знаю, что получится. Наступил ноябрь, а это означает, что новогодние праздники не за горами. Какой же новогодний праздник без очага в доме? Мы решили обновить внешний вид нашего камина. Пока один готовит обед, другой работает. Отмоем камин, высохнет и будем красить. Мы решили покрасить камин в белый цвет. Нашли в гараже запасы старой краски. Сейчас ее используем. Покроем первый слой в качестве грунтовки. И потом уже будем красить новой краской. Пока один красит, другой решил помыть пол и почистить все углы от пыли и грязи. Дальнейшие планы какие? Ну, пока один моет пол, второй закончил красить камин, мы решили, что этот кирпичи будут убраны и положим новый слой на жаростойкую смесь. Буду сейчас разводить раствор, пилить кирпичи и укладывать ряд сюда кирпичей. Нужно, когда дойдет до покраски, чтобы верхние кирпичи уже тоже покрасить. И так будет с каждым. Дальше сейчас прогрунтуем. Пока будет сохнуть, мы займемся кирпичами. Идем искать, выбирать кирпичи из имеющихся. Здесь вот у нас есть запас, шлакоблоки, кирпичи. Будем сейчас выбирать. Вот выбрал 3 кирпича, которые нам нужны. Более-менее из всех имеющихся кирпичей они оказались самые целые. Будем пробовать. Нашли на складе 2 диска. Одной фирмы Steyr, другой диск Центр Инструмент. Этим мы пользовались, показал неплохо себя. Решили попробовать Центр Инструмент. Достаем алмазный диск. В комплекте с диском должна идти такая шайбочка. Если ее нету, спрашивайте у продавцов. Обрезали 2 куска по 15 сантиметров. Сейчас пойдем приложим, посмотрим, правильно мы его отпилили. Отрезки подошли. Сейчас собьем вот эти вот все неровности и пойдем месить раствор в жаростойкую смесь. Еще обработаем кирпичики металлической щеточкой, чтобы было сцепление с раствором лучше.
Чистим кирпичи, потому что это не новые, а в бывшем употреблении от старого раствора, от старой сажи. Все чистим. Кирпичи почищены. Начнем готовить раствор. Смесь складочная. Нашли в гараже старый какой-то тазик. Раствору нужно немного, поэтому и такой сойдет. Смесь складочная терракот для печей и каминов. Способ приготовления: смешать с чистой водой. Приготовленный раствор выдержать в течение 20 минут, после чего добавить еще воды и повторно перемешать. Будем разводить. Нам ложить всего 2,5 кирпича, так что раствору много не будем делать. Так, возьмем на глаз и размешаем с водой. Все это хорошо перемешиваем, чтобы получилось однообразное вещество. Сейчас, конечно, можете сказать там: ой, не умеет, что он, как он делает. Сильно не судите, делаю первый раз. Получилась однообразная смесь. Как по инструкции, дадим 15-20 минут постоять. Потом еще раз перемешаем. Ну вот, прошло 15 минут. Размешаем раствор еще раз. И пойдем ложить наши кирпичи. Первый раз в жизни это делаю. Не знаю, что получится. Буду удивлен очень вместе с вами. Я это не раз не делал в жизни. Что делает даже это же? Как оно должно быть? Первый раз в жизни вложил кирпичи. Получилось вот такое вот произведение искусства. Что у нас сегодня получилось, вы можете наблюдать у меня за спиной. Пишите в комментариях, как вы готовитесь к новогодним праздникам. Спасибо за просмотр, берегите очаг в вашем доме и до новых встреч!